ради две, так, видишь, вон двое идут. Знаешь, кто такие? О, брат, это жулики. Они замышляют зловещее преступление на крыше. Тебе страшно? Мне нет. Клёво погулять, место школы веселиться и делать ваши приколы. И никто не скажет ни единого слова. Нет, на крыше мы выше всех, над нами только небо и забот никаких. Гуляй себя смело на крыше, что хочешь, что и делай. Нет, на крыше. А можно сбросить антенну с карниза и пить ты теперь, посмотришь телевизор. И дальше несложно случайным прохожим попасть по помидорам в удивлённые рожи. На крыше нам нравится в любую погоду всякую гадость. И никто никогда не сможет нам помешать. Все равно вам отсюда нас не достать. Но люди это не поймут и просто жуликами нас они зовут. Спокойствие, только спокойствие.